мы все так же едем, отдыхаем. Ну как отдыхаем? Ну мы, если честно, тоже очень сильно устали. Вот. Вот. Конечно, горы там. Ну, конечно, это не горы. Сейчас немножко пошел маленький лес. Там вот будет маленькое видео такое очень красивое. Там такие красивые горы. Вы представляете просто, что там горы, и там растет такие маленькие елочки, деревечки. Это просто офигенно. Если вы это увидите, вы просто будете офигевать. А если вы это вживую увидите, вы заплатите за это любые деньги. Я вам это точно отвечаю. Точно.